Самарина лабиринт. Доброта. Доброта не увядает, не ждет взаимности в ответ. Никогда не жжет, а согревает, оставляя в душах яркий свет. Доброта не судит, не калечит, и от нее не стоит ждать вреда. Лишь она от злобы мир излечит и не завысит цену никогда. Доброта действительно бесценна, и старик, что кормит голубей, даже сам, не зная, постепенно делает эту землю добрее. И ребенок, пожалев дворнягу и отдав с портфеля бутерброд, доброте поступком дал присягу, что в беде друзей не подведет. Доброта, она всегда богаче даже самых состоятельных людей. У нее ни машины нет, ни дачи, но Господь поведал нам о ней. И вдруг друга, веря и жалея, не таская в сердце груз обид, в целом мы становимся добрее. Ничего, что там в груди щемит. Доброта всегда протянет руку, несмотря на сделанное зло. Не узнать о ней — вот это мука, с ней не всем столкнуться повезло. Доброта, как раненая птица, что сломав крыло, стремится ввысь и блеснет слезою на ресницах. Доброта, что верит в нашу жизнь. Где доброта, там свет, а как иначе? Жизнь без милосердия пуста. Если от чужого горя плачем, значит, не иссякла доброта.